Судовая система по аналогии, английская, американская, которая позволяет э, привлечь человека к ответственности, базируясь на том, что ранее он вел себя аналогичным образом. И на этом построить дело и засадить человека в тюрьму на 8 лет. Например. Кто знает, где вы находитесь? Тоже такой серьезный вопрос. Недавно компания Apple ну как недавно, где-то полгода назад ее там серьезно дергали за то, что они отслеживали автоматически, где находится этот мобильный телефон. И записывали себе. Такие же скандалы были связаны с компанией Google, которая ездила с вот этой машинкой, машинка с такой камерой, знаете, видели, может быть, ну, когда Street View, когда ты можешь посмотреть вот прям на конкретной улице, Яндекс тоже там в Киеве делал, вот что вокруг находится, поездить по Нью-Йорку, они обнаружили, что эта машинка, проезжая по местам, также записывает все Wi-Fi точки, где они находятся. Потому что по Wi-Fi точкам они потом определяют, где находится мой ноутбук. С какой силой до него добивает тот Wi-Fi, который они знают, где физически находится. В этом рассказе с Кругл, с которого я начал, выгуглил, там есть про то, что Google в итоге повесит свои веб-камеры по всему городу, и всем будет это удобно. Только люди не будут учитывать то, что это массовая слежка. Поэтому подумайте, кто знает социальные сети, где вы находитесь. Очень много мобильных устройств автоматически в Твиттер публикуют ваши координаты. Если вы не проставили там специальную настройку. Я не помню, сделано ли это там по умолчанию, или это вам нужно проставить настройку. Но даже вот такой вариант есть. Выложены в шутку кем-то видеоролик о вас сообщение о вас, ваша фотография. Может оказаться, что она повредит вашей карьере там, через 5 лет. Поэтому сейчас Facebook сделал функцию, что когда кто-то выкладывает фотографию вас, вы можете отменить отметку и выбрать из трех вариантов. Там, запретить человеку, отмечать вас на фотографии, попросить человека удалить контент и что-то еще. То есть они уже этот процесс автоматизировали. Часть третья. После того, как вы понимаете риски, нужно понимать, что можно от них защититься или отчасти от них. Есть две стратегии: стратегия полного молчания, которая нереальна для меня, для вас, скорее всего, если вы работаете с журналистикой, потому что ну, мы не можем позволить себе быть не публичными совсем, чтобы о нас вообще никакого упоминания в интернете не было хорошую работу, нас должны знать, у нас должны быть упоминания, примеры работы и так далее. И вторая стратегия – создать очень много шума, в котором будет тяжело найти о вас что-то плохое. Или как минимум контролируемого шума, за который вы отвечаете, который вы знаете, как направить в нужное русло. То есть э, специалисты по э, конкурентной разведке, по работе с информацией, они сравнивают вот этот шум с копанием в мусоре. Когда кандидате очень много информации, то копаться вот в каждой этой тысячах единиц информации приравнивается как копаться в мусоре. Очень неприятно, некомфортно, и долго, муторно и так далее. После того, как вы определились со стратегией, нужно настроить мониторинг. То есть, находите одним из первых то, что пишет о вас, о вашей компании, о ваших родственниках, может быть, о вашем сайте. Три сервиса, я сейчас по ним более детально пройдусь, это Google Alerts, Яндекс поиск по блогам и сервис Бабки, который, по-моему, объединяет их все, но, в общем, сделан отдельными компаниями. Google Alerts. Выглядит вот так. Есть возможность настроить поиск всего контента, только новостей, только блогов, самого актуального по видео, по обсуждениям и подписаться на email или по технологии RSS. Кто использует, кстати, технологию RSS? Один. Очень удобная технология. Есть сайт достаточно доступный и объясняющий о точка ру РСС, вот Тут здесь написано, как она пишется, английская Р, С и С. Суть ее заключается в следующем. Вместо того, чтобы вам ходить по конкретным сайтам, по которым вы ходите каждый день, ну там, я не знаю, кто-то на корреспондент ходит, кто-то профессиональную прессу читает, сайты начинают приходить к вам. Вы в специальном интерфейсе получаете как подборку газет себе там, вот сайт корреспондента обновился, у него 100 новых статей, и вы получаете список этих статей. То есть вы имеете возможность получить свой канал информации, через который вы отфильтрованно читаете то, что вам интересно. Если вы хотите отслеживать упоминания личности, квадратные скобки не используйте, кавычки по желанию. Кавычки означают, что вы хотите, чтобы Дэвид и Бекхэм было подряд именно в такой формулировке. Если же вы одна фамилия с кем-то известным, то можно там вот Дэвид Бекхэм в кавычках за минусом там, слов футбол. То есть получать все упоминания, которые не содержат слово футбол. Отслеживание новостей. Ищите там, например, плюшки сдобные, логический оператор или сдобные плюшки и ищите все упоминания об этом продукте на сайтах, которые находятся в доменной зоне com.ua. Отслеживание плагиата. Такая узкая задача. Не факт, что она будет хорошо реализована этими инструментами, я не пробовал. Но кусочек своего текста, без там, пробелов, вот просто засунули. Если его где-то процитируют в таком формате, вам на почту придет письмо, где его процитируют. Понятное дело, что Google тоже вам не все присылает из того, что находит, но это лучше, чем ничего. Яндекс поиск по блогам. Очень э, детальный инструмент, который позволяет нам выбрать не только, что вы ищете, но и на какой платформе блоговой, когда была опубликована запись, кто автор или чьи друзья, э, откуда автор, какой у него возраст и так далее. То есть все те данные, которые там владельцы блогов ЖЖ и на других платформах сами о себе указывают. Яндекс Пульс тоже инструмент в рамках Яндекс Блогов позволяет вам сравнить количество упоминаний одной или другой темы в благосфере. Вам как журналиста может быть очень полезен. Google Trends, тренды Google позволяют нарушить тоже количество упоминаний в данном примере там, Тимошенко и даже с привязкой к конкретным новостям. То есть мы видим здесь пик, он связан с тем, что Юлию Тимошенко арестовали в те дни. И похожий инструмент Google статистика поиска позволяет нам сравнить несколько тем и их, насколько часто их ищут, насколько часто их запрашивают, но если это такие большие темы. То есть если маленькие, то там есть инструмент вместе с Google AdWords. А если большие темы, там политика, погода, новости, то вот можно посмотреть и тоже с привязки к новостям. И сервис бабки, как они рекомендуют настраивать мониторинг. Ну, например, там они взяли, что они хотят отслеживать упоминание компании Land Grover. Они написали его на английском, на русском, с ошибкой название каких-то имя главного конструктора, название продукта, исключили, точнее не брали слова совсем общие, типа там машина или ленд, потому что если вы возьмете вот такие слова, то у вас просто будет очень много мусора. Добавили минус слов, чтобы не упоминались вещи, связанные там с акустикой, с клавиатурой, если есть похоже называющийся продукт. И добавили еще инструмент с помощью RSS, там, они знают какое-то сообщество посвящено этому продукту, чтобы в одном интерфейсе отслеживать все упоминания. После того, как вы настроили мониторинг, или параллельно с этим, зайдите в Google, зайдите в Яндекс и узнаете, что он о вас знает. Вот что Google знает обо мне. И вот мои отметки. Мое, мое влияю, мое, мое, мое. То есть там, из 10 результатов, насколько я помню, моих там, 7 результатов, это да, сайты, мои профили в соцсетях, которыми я сам управляю. И влияемых результатов, по-моему, 3. Это те площадки, с которыми у меня нормальная договоренность, и я в любой момент могу там, попросить снять материал, повесить, изменить, отредактировать и так далее. То есть фактически я сам занял 10 мест в Google по своему имени и фамилии. И если кто-то решит по моему имени и фамилии там, написать скандал и так далее, ему будет непросто, как минимум, в поиске, вылезти. То есть читателя он там может и найдет этот материал, но в поиске спустя там, 5 лет, 10 лет, будет найти непросто. Появилась на рынке услуга такая, как управление поисковой репутацией. И я был один из первых в Украине людей, которые на сайт компании, с которой я сотрудничаю, внес описание этой услуги. Политики, шоумены, знаменитости. В какой-то момент понимают, что люди их гуглят, ищут и находят не совсем приятные истории. Возможно, пятигодичной давности, возможно, компромат, возможно, и правдивые. Бизнесы то же самое, так, почитайте о любом бизнесе, там, добавьте название компании, банка, например, плюс слово ⁇ отзывы ⁇ или даже без слова ⁇ отзывы ⁇ И э, они захотели вернуть себе контроль за поисковой выдачей. За тем, что видит пользователь, когда он вводит там, название банка в Google и в Яндекс. Очень непростая технология с точки зрения людей, которые там, ею занимаются. Очень э, нервная, очень... Рисково вот, очень э, тяжело гарантируемо, потому что одно дело выдвинуть там один сайт на первой позиции или в топ-10, и а другое дело, когда у вас вот тут на первой позиции скандал, связанный с конкретным политиком, опубликованный на авторитетном сайте в 2005 году, и этот сайт ни за какие деньги не будет снимать, потому что сайт принадлежит противопорствующей политической партии. И э, поисковая система доверяет этому сайту. И этот материал из 2005 года, и ничего там сделать нельзя. И ты начинаешь придумывать эту политику однофамильцев, спортсменов, конферансье, продвигать идею о том, что вот есть такой спортсмен, у него о нем такие новости, о нем вот досье на таком сайте. А она все равно оставляет эту новость скандальную в топ-1 и клиенту приходится объяснять, что иногда там это очень тяжело или это требует очень больших временных ресурсов для того, чтобы поправить вот эту поисковую выдачу. То есть это реальная история, имя уже занимается, уже там на основе той компании, с которой я сотрудничал, создалась отдельная компания, которая занимается целиком вот этой услугой. И вы, как Журналисты, вы должны с одной стороны там, обезопасить себя, как любой здравомыслящий человек, с другой стороны уметь находить такие материалы и связывать их там, в рамках своего расследования. Заведите резюме на LinkedIn, заведите резюме на мой круг. Это деловые социальные сети, которые позволяют вам указать ваше имя, фамилию, фотографию, где, кем вы работали, кто вас рекомендует, где вы обучались и так далее они очень хорошо поднимаются в результатах поисковой выдачи. Они очень хорошо презентуют вас, если вы сделаете их правильно. Они не являются повешенной вакансией, как ну,